Добрый день, меня зовут Вадим, и я из компании Mospech. Это Евгений из компании Rarok Строй. Наша компания занимается кладкой барбекю-комплексов, каминов и отопительных печей. Жень, расскажи в двух словах, чем вы занимаетесь? Наша компания занимается монтажом каминных топок, печей каминов, отопительных печей, а также строительством бань и саун. Отлично. Жень, вот мы совместно с вами сделали камин для дачного ответа. Давай наших телезрителей более подробно познакомим, из чего он состоит и какие работы были проведены. Была установлена каминная топка французского производителя и смонтирована к ранее установленному дымоходу. После чего был выполнен монтаж теплоизоляционного короба с последующим изготовлением силового каркаса. Женя, расскажи, для чего мы провели эти работы? Из-за особенностей плиты перекрытия мы не смогли выполнить строительство кирпичного корпуса, поэтому было принято решение построить из облегченных материалов, а именно из плит силиката кальция и профилированных труб. Тем самым мы сделали надежную основу для наших изразцов. Как вы видите, получился достаточно уютный камин, который отлично вписался в данный интерьер. Если вам понравилась наша работа, обращайтесь в компанию Mospech и Rarok Строй, и мы сделаем вам такой же красивый камин. Друзья, подписывайтесь на наши каналы в YouTube, вступайте в группу ВКонтакте и Instagram. Удачи!